я сразу бы хотел бы отметить, что полностью солидарен со словами отца Варнавы. У нас, наверное, последние 2 года с ним достаточно тесное взаимодействие, и порой мы спорим, где-то не понимаем друг друга, но, наверное, вот за эти годы мы все-таки приблизились к пониманию той ситуации, которая складывается в монастыре Григорьевске. Все то, что он сказал, могу подписаться смело. Даже по той критике, которая прозвучала в адрес чиновников. Действительно, ситуация с монастырем непростая, и действительно, вот последние 2 года, пожалуй, и областная администрация, и районная администрация, но впервые вот за последние 20 лет действительно вот повернулась лицом, наверное, и пошла работа, которую можно увидеть, о которой можно и вот в прессе написать. Не почувствовано, наверное, пока еще конкретных результатов этой работы в виде восстановленных храмов, келий, стен, башен и так далее. Но надо понимать, с каким объектом мы имеем дело, надо понимать, какой объект монастырь получил 20 лет назад, как вы видите, все было. Надо отдать должное тем усилиям, которые приложили уже очень много людей к восстановлению этого храма, этого монастыря. Ну и то, что касается той работы, которая была проведена за последние 2 года на уровне органов исполнительной власти Курганской области. Начну непосредственно с нашей работы, с работы нашего управления. Остановлюсь коротко на наших полномочиях. Мы отвечаем за государственную охрану данного объекта культурного наследия федерального значения. Если коротко, то это за то, чтобы все те работы, которые проводятся на этом объекте, состояние этого объекта отвечало требованиям законодательства именно в сфере охраны объектов наследия. В этой связи вот в последний год, в течение прошлого года, 2011, мы завершили 2, для нас это больших проектов, потому что раньше вообще никаких денег не было, проектов не было. В прошлом году они были. Это концепция восстановления ансамбля Далматовского монастыря, в которой нашло отражение нашей долгой работы со специалистами-архитекторами и вот со специалистами нашего отдела в понимании той ситуации, каким же образом, какими же общими методами должен восстанавливаться монастырь именно как объект культурного наследия. Там речь не идет о каких-то сугубо социальных функциях, внутренних функциях монастыря, именно восстановление как памятника архитектуры, естественно, с приспособлением объекта для современного использования. Концепция размещена на сайте Управления культуры Курганской области, желающие могут с ней ознакомиться. И второй документ – это проект «Зона охраны» ансамбля Далматовского монастыря, над которым работа шла практически 3 года при участии администрации города Далматова. Она началась, мы в прошлом году завершили. В 1 июня я получил согласование Министерства культуры Российской Федерации этого проекта. Сегодня разрабатывается уже непосредственно проект постановления правительства Курганской области об утверждении границ, режимов использования земель и градостроительных регламентов в этих границах. Собственно говоря, документ получился очень интересный, получил достаточно высокую оценку Министерства культуры. Мы согласовали, так сказать, с первого захода без всяких проблем. Документ будет утвержден, но с того момента многие вопросы регулирования градостроительной деятельности вокруг монастыря, они будут решены в правовом поле. Скажем, простой пример, такой объект, как магазин «Красное и белое» с огромной вызывающей рекламой. То есть он просто будет невозможен в 50 метрах от стены монастыря. И другие, может, застройка, нарушающая внешний вид монастыря и так далее. И самый сложный, самый важный вопрос финансирования со стороны федерального бюджета. Еще раз обратим внимание, расставим все точки над «и». Объект культурного наследия федерального значения ансамбля Далматовского монастыря находится в федеральной собственности. По законодательству собственник несет бремя ответственности за сохранность объекта культурного наследия. Поэтому, к сожалению, по действующему законодательству только федеральный бюджет
имеет право тратить средства бюджета, то есть ни региональный, ни муниципальный бюджет не могут на этот объект по закону потратить ни копейки, иначе это будет нарушение бюджетного кодекса. Поэтому единственный источник бюджетных средств на проведение работ по реставрации, по восстановлению – это федеральный бюджет. Единственным способом получения средств с федерального бюджета является участие в федеральной целевой программе «Культура России». Такая программа формируется с различной периодичностью. До прошлого года действовала 5-летняя программа. С 2012 года действует программа, рассчитанная на 8 лет. Она была принята в марте 2012 года. На сегодняшний день идет ее реализация. Для того, чтобы участвовать в этой программе на достойном уровне и получить средства, которые действительно бы принесли ощутимый результат, а не заставили бы нас решать вопросы покрытия нам пол крыши или пол фундамента сделать. Была проведена серьезная работа, начиная от подготовки сметной документации и заканчивая встречей губернатора Курганской области с президентом Российской Федерации и Святейшим Патриархом. По результатам этой работы было получено одобрение со стороны Патриарха, прежде всего, на выделение в 2012 году в Курганской области 50 миллионов рублей. Под эти средства были направлены соответствующие заявки. В течение, наверное, 2 месяцев мы решали вопрос согласования смет, потому что, сами понимаете, это средства бюджетные, не так-то просто их получить. В конце июня был объявлен конкурс на заключение госконтракта на проведение проектных работ на указанную сумму. В настоящее время эти конкурсы не подведены пока еще, то есть сказать о подписании контракта я пока не могу. Ну и сразу скажу вот, тот вопрос, который тоже периодически поднимается. Бюджет Курганской области, не бюджет Курганской области, не бюджет управления культуры, тем более не бюджет, не сам пользователь объектом Долматовский монастырь эти средства не получает. Государственным заказчиком является Министерство культуры Российской Федерации. Оно проводит конкурсные процедуры в соответствии с законом о госзакупках, оно заключает госконтракт, оно осуществляет контроль за производством работ и подписывает акт приемки и сдачи работ. То есть, чтобы мы все понимали вот сферу ответственности здесь. К сожалению, все эти вопросы относятся к сфере ответственности Министерства культуры Российской Федерации. Конечно, мы тут не являемся сторонними наблюдателями, мы взаимодействуем, но то, что можно в наших силах решить, мы решаем. Была у нас проблема в июле со сроками по размещению заказа, мы ее оперативно решили, благо, что новый министр культуры не понаслышке знаком с ситуацией в Курганской области. Надеюсь, это помогло. Поможет ли это дальше? Ну, пока посмотрим. То есть официальных данных о результатах конкурса я пока не располагаю. Они официально не публикуют. Что касается дальнейшего финансирования работы, вообще всей суммы, которая якобы выделена на восстановление монастыря, то здесь ситуация не так радостно, как уже озвучилось. Никакого миллиарда рублей, естественно, никто не выделял, и тем более никто не обещал. В своих обращениях к патриарху, к президенту мы озвучили эту сумму в 1 миллиард рублей. Сумма была посчитана по укрепленным показателям, если применением к монастырю такой строительный термин, строительный объем. Вот исходя из этого имеющегося строительного объема, сумма была рассчитана исключительно на проведение реставрационных работ, не включала в себя инженерное обеспечение, не включалось в внутреннее убранство храмов, а мы знаем, что это очень большой объем средств, только на реставрационные работы по основному строительному объему. Поэтому и 3 миллиарда, я думаю, это разумная цифра, и 5 миллиардов.